Друзья, с вами канал Добрых Дел ТВ Маэстро. И я его ведущий Рощупкин Александр Николаевич. И перед тем, как начать этот ролик, я хочу обратиться к тебе, Синий. Ты, Синий, не конкурент мне, потому что я тебя сотру с лица земли. Я уже нашел участкового и наябедничал. То, что твой говноканал занимается спаиванием бомжей. И твои стримы просто людей калечат. Некоторые умирают реально, некоторые отравляются и лежат в больнице. Я буду с этим бороться, так как мой канал ТВ Маэстро занимается добрыми делами. И только я вправе решать, кто должен быть на Савеловском вокзале. И тебя я уничтожу непосредственно как своего конкурента. Потому что я уже связался с участковым и на тебя наябедничал. И он тобой займется, так и знай. Сейчас я покажу, как я буду выкуривать, можно сказать, с Савеловского вокзала тебя, Синий. Так и знай, ты мне не конкурент. Так, все вы знаете то, что Рощупкин Александр Николаевич никогда не любит шутить. Если он сказал то, что Синего он прогонит с Савеловского вокзала, значит, так и будет. Вот, смотрите, на что способен Рощупкин Александр Николаевич. Он умеет реально выкуривать конкурентов. Реально умеет выкуривать конкурентов. Сейчас я вам это докажу. Рощупкин Александр Николаевич шутить никогда не будет. Давайте, я открываю Ванюшку, а вы донатите. Карта в описании канала. Каждые ваши средства пойдут на помощь бездомным. Это не как у Синего на спаивании. Ну как? Нравится? Вот так, Синий, я с тобой разберусь, так и знай. Шутки плохие со мной. Рощупкин Александр Николаевич никогда не шутит. Если он говорит, что так надо сделать, значит, так надо сделать. Вот и думайте, что хотите. Не забываем ставить лайки, подписываться на канал Крысиная Печень, потому что с Равеном Арматуровичем вам скучно не будет. Если Рощупкин Александр Николаевич говорит, то, что он откроет мебельную фабрику непосредственно осенью, значит, так и будет. А кто не верит, тот об этом еще пожалеет. Потому что Рощупкин Александр Николаевич — это лев на Савеловском вокзале. А кто не верит, смотрите. Я, Синий, между прочим, если я говорю, что я разрушу свой канал, значит разрушу. Вот, Синий, смотри, как я разберусь. На, Синий, получай. Это тебе от ТВ Маэстро. На, Синий, получай. На, Синий. Это Рощупкин Александр Николаевич. А с Рощупкиным Александром Николаевичем шутки очень плохие. Рощупкин, если сказал, что починит, значит, обязательно починит. Рощупкин, он настолько рукастый, он ведь и в электронике соображает, и в зоотехнике соображает, во всем соображает. И грибы Рощупкин знает, как собирать и какие собирать, как эти называются. Рощупкин все умеет. Если Рощупкин сказал, что он купит машину, значит, он купит машину. Вот он уже приобрел почти машину. Итак, мои хорошие, кто еще не подписался на канал Крысиная Печень, прошу вас это сделать немедленно. Обязательно напишите комментарий. Верите вы в то, что Рощупкин Александр Николаевич способен на такую подлость, на своего, так сказать, побратимого Синего настучать участковому? Как сам говорит Рощупкин Александр Николаевич, то, что он это сделал. И сделал он не для того, чтобы Синий не спаивал бомжей, которые потом умирали как мухи, а всего лишь для того, чтобы убрать конкурента. Чтобы Рощупкин Александр Николаевич, этот конченый мошенник, остался один на Савеловском вокзале, и у него не было конкурентов. Вот для этого Рощупкин Александр Николаевич, савеловский мошенник,
именно это и сделал, эту гнусную подлость настучать на Синего участковому, чтобы участковый принял меры и наказал, а возможно и посадил Синего. Представляете, до какой степени Рощупкин Александр Николаевич подлый и ничтожный человечишка. Ну, а с вами был канал «Крысиная печень», и Равен Арматурыч просит подписаться, кто не подписался. А вот этот лидорасный комар, который лезет, его надо просто прогнать. Все, мои хорошие, всех люблю, всех обнимаю, целую. Всем всего самого хорошего, до новых встреч. Мои хорошие, всем пока!